Здравствуйте. Ну, сейчас приступим к разжиганию камина, который, наверное, год или немножко больше не применялся и не разжигался. Там также много образовался, я уже посмотрел, паутины, которая будет мешать нам, и, возможно, пойдет дым. Так что сейчас мы для начала прожгем всю паутину. И будем пробовать зажигать. А то, что я делаю, все правильно получается. Ну, береза затрещала. Можем уже потом прикрыть дверное устройство. Вот и тяга пошла. Солнце спряталось. Обещают морозик там 0-2. И вот такой красивый закатик. Просвечиваются облака. Также от солнышки и луны. Красиво. Сегодня 13 мая 2024 года. Продолжаем досаживать помидоры. Ну и сажу край огурцы, пока не замочится. А эти ручным приспособлением начнем готовить лунки. Очень удобно и хорошо. После дождей еще влага есть. Сантиметров до 15 заходит. Да, 15. Там и стаканы, и не стаканы есть. Так. 6 лунок подготовили, вырезали ручной посадочной приспособлением. Сейчас земли, грунта хороший, добавим. Так. Лопаточку не взял, но ничего. Завершилась посадка остатка помидор и 3 луночки огурцов. Посадили фуры и этот самый герман. Будем смотреть, как они будут развиваться с земли, без замочки. А это рассада на состояние 13 мая. Высаживали 3 мая. 10 дней после двухдневных рядом -5, потом нули, и сегодня опять в ночь. Ну, шторы мы вон уже сегодня направо откинули, а боковые пока висят на ночь. Ну вот, как бы с теплицы помидоры, теплицы и перцы с огурцами там, пока первыми
справились. Теперь землю мы здесь в маленьком парничке под огурцы всю стоптали, когда было строительство и укрывка пленкой. Вот, теперь мы сейчас будем подготавливать землю. Вскопаю, затем сюда компост, двойной суперфосфат, золу и так далее. То есть почву подготовим, высаживать огурцы пока, конечно, не будем. Продолжаем работать с огуречником. Мини-парничком огуречник. Вскопал, компоста насыпал, двойной суперфосфат. Все перемешал. Сейчас буду спанбонд черный и вырезать круги. Ну вот, расстелил черный спанбонд. Сейчас мы укрепим шиферными гвоздочками. Вот, наделал кружочки, и где-то получается 40, 42 на 40. И получается тут один ряд, два ряд, третий ряд. Раз, два, три, 4 ряда, да. Трижды 4, 12. Ну, тут 1,80 на 1,20 м. Ну, небольшой размер. Я думаю, что я их не загустил. И для удобства должно быть. С двух сторон у нас открывается здесь подвесы. И с той стороны открывается, закрывается. Две шторочки будет. Начну вырезать сейчас. Натягиваем пленочку, чтобы не морщилось. И все идет хорошо. И все идет хорошо. Первый. Здесь. Круги вижу. Хоть и сумерки, там нормально. Не жарко. Комарики только немножко. Лунки нарезаны. Вот, теперь будем прогревать тепличку. И тогда температура появится положительная. И будем готовиться к высадке семян. Рассады нет в этот вариант. Ну, конечно, придется, наверное, спанбондом здесь по периметру, как в теплице. Ну вот, приступаю к пропиточке нашей арочки. Белинка номер 16 под орех. Первый слой пока начнем. Доброе утро. Работаем. 14 мая 2024 года. Вроде так.
на арку обрамления вверх хватило. Сейчас буду дальше продолжать.